Машенька, а папа сейчас еще на рыбалке, так что давай еще где-то погуляем. А точно? Лес. Пошли в лес. Побежали. Смотри, какой Я туда не пойду, я боюсь. Да не бойся, там ничего страшного. Волков там нет, не боись. Смотри, куда мы уже, кстати, сошли. Смотри. Ух ты! Прикольно. Круто! Ох, классно. Илюша, Машенька, а давай ты пойдешь в ту сторону посмотришь, а я в ту. да нет, давай наоборот. Ты в ту, а я в ту. Ну пошли. Опа. Маша, ты где? Маша! А где моя дорога? Я вроде так и шел. Может, я так и шел? Да вроде не отсюда. Маша! Вроде что-то Маша. Я переживаю уже. Ой, Илюша! Смотри, что я нашла! А с какой стороны? С этой? Илюша! Илюша? Мне страшно. Илюш! С какой стороны? Думай. Я заблудилась? Илюша! Илюша! Кто это? Илюша! Ты где? Неужели я заблудилась? Илюша! Илюш! Илюш! Так, надо быстрее идти в ту сторону. Илюша! Маша? Кажется, там крикнула кто-то Илюша. Блин, мне надо что-то делать. Маша! О, точно, у меня же есть телефон. Сейчас позвоню. Блин, тут связь не ловит. Ох, ё, она ж маленькая, она ж боится в лесу. Что ж мне делать? Зачем мы разошлись? Надо было вместе идти нам. Маша! Давай, связь, ну пожалуйста, давай. Давай. О, Господи, что же делать? Она ж маленькая, она ж боится. Маша! Блин, зачем мы разделились? Не надо было этого делать. Блин, что мне от мамы будет? О, Господи. А папа придет с рыбалки и увидит, что я один, а Маши нету. Надо срочно ее найти. Маша! Блин, уже темнеет. О, Господи, а Маш так я не нашел. Наверное, побегу туда, я еще там не ходил. Илюша! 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 Все, может, позвоню я. Илюша, точно, он же брал телефон. И связи даже не мог. Что же делать? Я заблудилась, Илюша хоть и взрослый. Что же делать? Так, Маша, успокойся, надо искать дорогу домой. Илюш! Нема. Все, я искать. Так, куда мне идти? Или туда, или туда? Наверное, там какие-то люди есть. Пойду туда. Маша! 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 Ладно, я побегу в ту сторону. Маша! Так, куда идти? Туда или туда? Побежу туда. Илюша! Ох, я так устала. Фух. Так, где ж Маша? Фух.
А то не Маша. Точно, Маша! Маша! Привет! Где ты был? Я пошел в ту сторону, я тебе кричал. Все, больше не расходимся. Пошли побыстрее домой. Побежали.